это я играл на пианино. И всем привет, я с вами Платон, но одна проблемка. Меня заблокировали в Ютубе, когда я не мог заходить в Ютуб. Извините, ребят, у меня все мои видео пропали, так что это считается как мое первое видео. А так всего у меня их было раньше 17. Так, если бы они сохранились, то сейчас бы было 18. Но без обид, ребят.